полумраке дворцового зала, где воздух дрожал от мерцания кристаллических светильников, принцесса Зара стояла передо мной, и ее серебристые глаза горели негодованием. Ее кожа, переливающаяся как звездная пыль, напряглась, а длинные пальцы сжались в кулаки. «Почему ты избегаешь меня, землянин?» Голос ее эхом отразился от стен, полный боли и ярости. «Я спасла тебе жизнь, дала приют на своей планете, а ты прячешься, как трус». Я замер, сердце колотилось так, что казалось, она услышит. Мои руки дрожали, сжимая край мантии. Я не мог больше лгать. Потому что, выдохнул я, голос сорвался, «Я люблю тебя, Зара. И знаю, что не имею права. Ты — наследница империи, а я — всего лишь беглец с мертвой планеты. Твое прикосновение обожжет меня, как сверхновая, а твой отказ разобьет навсегда». Она застыла. Губы приоткрылись, но ни звука. Ее глаза расширились, отражая мои слезы, и в этот миг весь зал затих, будто сама Вселенная ждала ее ответа. Тишина была такой плотной, что я слышал биение собственного пульса в висках. Кристаллы над головой пульсировали в такт моему сердцу, или, может, это была иллюзия. Зара не шевелилась. Ее грудь едва заметно поднималась и опускалась, но даже дыхание казалось замедленным, будто время застыло в этой точке между моим признанием и ее молчанием. Я сделал шаг назад. Ноги подкашивались. Мантия, которую мне выдали при дворе, вдруг стала тяжелой, как доспехи. Я чувствовал, как пот стекает по спине, хотя в зале царил прохладный сумрак. «Скажи что-нибудь», — мысленно умолял я, — «хоть кричи, хоть прогоняй. Только не молчи, точь». Но она молчала. И тогда я увидел, как ее глаза изменились. Серебристый блеск потускнел, словно облако закрыло луну. В них мелькнуло что-то, ни гнев, ни презрение. Боль. Сожаление. Или узнавание. «Ты», — наконец прошептала она, голос дрогнул, как струна, натянутая до предела. «Ты говоришь это сейчас?» Я кивнул, не в силах выдавить ни слова. Горло сжало спазмом. Зара отвернулась. Ее профиль, выточенный из лунного камня, казался еще острее в полумраке. Она подошла к огромному окну, за которым раскинулся ночной Ксарон, город из живого света, где башни пели ветру, а улицы текли, как реки из расплавленного серебра. «Ты знаешь, что значит быть принцессой?» — спросила она, не оборачиваясь. «Не просто титул. Не просто корона. Это клетка. Из кристалла и долга». Я молчал. «Мой отец, император Астрон», — продолжила она, — заключил союз с домом Виларион. Их принц, он уже летит сюда. Через 3 цикла. Свадьба — это не любовь. Это контракт. Стабильность. Мир между мирами. Ее голос был ровным, но я слышал, как он дрожит на грани. Она наконец повернулась ко мне, я должна быть идеальной. Безупречной. Без чувств. Без слабостей. Я сделал шаг вперед. «Зара». «Нет». Она резко вскинула руку. «Не приближайся». Я замер. Она смотрела на меня, и в ее взгляде было столько всего — гнев, страх, отчаяние и что-то еще, что я не смел назвать. «Ты думаешь, я не видела, как ты смотришь на меня?» — прошептала она. «Когда я проходила по коридорам, ты отводил взгляд. Когда я говорила с тобой, ты отвечал коротко, будто боялся выдать себя. Я думала, ты презираешь меня. За то, что я не человек. За то, что я другая. Никогда», — вырвалось у меня. «Я боялся не тебя. Я боялся себя». Она подошла ближе. Так близко, что я почувствовал тепло ее кожи, не человеческое, но живое, пульсирующее, как сердце звезды. «Ты знаешь, что будет, если я откажусь от брака?» — спросила она тихо.
Война. Миллиарды жизней. Моя планета, она не выдержит. Я сглотнул. А если я приму его, ее голос сорвался, я потеряю себя. Навсегда. Я поднял руку, медленно, осторожно, как будто она была из стекла. Мои пальцы коснулись ее щеки. Она не отстранилась. Ее кожа была прохладной, но под ней огонь. «Зара», — прошептал я не прошу тебя выбирать. Я не прошу ничего. Я просто не мог больше лгать. Она закрыла глаза. Слеза, настоящая, человеческая, скатилась по ее щеке, оставляя серебристый след. «Я тоже», — прошептала она. «Я тоже люблю тебя. С того дня, как ты упал с неба. С того момента, как открыл глаза и посмотрел на меня, не как на принцессу, а как на человека». Мир сузился до ее лица, до ее дыхания, до ее дрожащих губ. Я наклонился. Медленно, давая ей возможность оттолкнуть. Она не оттолкнула. Наши губы встретились, осторожно, как первый снег на горячий камень. Ее вкус был как озон после грозы, как далекие звезды, как все, о чем я мечтал и боялся. Она обняла меня за шею, и я почувствовал, как ее тело дрожит не от холода, а от того, что она позволила себе быть уязвимой. Впервые. «Что мы будем делать?» — прошептала она, не отрываясь. «Не знаю», — честно ответил я, — «но я не уйду. Не теперь». За окном Ксарон пел свою ночную песню. Где-то в глубине дворца часы отбивали циклы. А мы стояли, обнявшись, в центре Вселенной, которая вдруг стала слишком большой и слишком маленькой одновременно. «Они найдут нас», — сказала она. «Мои стражи. Мой отец». «Пусть», — ответил я готов. Она отстранилась, посмотрела мне в глаза. «Нет. Ты не готов. Никто не готов к тому, что будет. Тогда научи меня». Она улыбнулась, впервые за все время. Улыбка была горькой, но настоящей. «Хорошо. Но сначала она взяла меня за руку. Пойдем. Есть место, где нас не найдут. Хотя бы на эту ночь». Мы вышли из зала через потайную дверь, которую она открыла легким касанием ладони. Коридор был темным, но ее кожа светилась слабым внутренним светом, освещая путь. «Куда мы?» — спросил я. «В сад памяти. Там, где растут деревья, которые помнят все». Мы шли молча. Ее рука в моей была теплой. Настоящей. Сад был за пределами дворца, купол из живого кристалла, под которым росли деревья с листьями из света. Они шептали, когда мы проходили мимо. «Они помнят», — сказала Зара. «Каждое слово. Каждое чувство». Она подвела меня к самому старому дереву, его ствол был толстым, как колонна, а ветви уходили в бесконечность. «Положи руку», — сказала она. Я коснулся коры. И вдруг я увидел себя, падающего с неба в горящем корабле. Ее, бегущую через поле, игнорируя крики стражи. Себя, открывающего глаза и видящего ее лицо. Ее, сидящую у моей постели ночами, когда я бредил. Себя, смотрящего на нее из-за угла, когда она тренировалась с мечом. Ее, плачущую в одиночестве, когда думала, что никто не видит. Я отдернул руку, задыхаясь. «Ты все это время?» «Да», — просто сказала она. Я тоже боялась. Мы сели под деревом. Ее голова легла мне на плечо. «Расскажи мне о земле», — попросила она. И я рассказал. О дождях, которые пахнут травой. О том, как солнце садится за горизонт, окрашивая небо в цвета, которых нет на Ксароне. О том, как люди любят, не идеально, хаотично, но искренне. Она слушала,
закрыв глаза. «А теперь ты», — сказал я, — «расскажи о себе». Не принцессе, а Заре. И она рассказала о том, как в детстве пряталась в этих же садах, чтобы не учить протоколы. О том, как мечтала улететь на край галактики и никогда не возвращаться. О том, как впервые увидела звезды не через купол, а настоящие, и заплакала от их красоты. Мы говорили до рассвета. О мечтах. О страхах. О том, что значит быть живым. Когда первые лучи пробились сквозь купол, она встала. «Пора», — сказала она. «Они уже ищут». «И что дальше?» 260, она посмотрела на меня. В ее глазах была решимость. «Мы найдем способ. Вместе». Я взял ее за руку. Вместе. Мы вышли из сада. Навстречу страже. Навстречу судьбе. Но теперь я знал, что бы ни ждало впереди, я не один. И она тоже.